Всех поздравляем с годом тигра. Пусть этот год будет самым хорошим. Он развеет все зло и привлечет все добро в нашу жизнь. Пусть он будет радостным и счастливым, вот вопреки всему, и самым-самым удачным, самым радостным, самым добрым, самым светлым. И пусть он принесет любовь и радость, и счастье нам, и благополучие, и деньги, что тоже, конечно же, важны. И любовь важна, и семья важна, и радость важна, и успех важен, и удача. Могу сказать, что еще раз повторить, я говорила, только что записала прогноз, что в этом году, как бы ни было, планета счастья Юпитер светит всем. Это большой шанс в жизни, у кого он был слаб, воспользоваться этим годом для своей удачи, вопреки всему. Вот такое поздравление маленькое.